Хочу рассказать вам о сосновых почках. Это собирается весной, а я настаиваю их на меде. Для кого оно нужно? В первую очередь, это очень хорошо от кашля. У кого бронхит. Кто кашляет, прям хватает достаточно 1 чайной ложки этого сиропчика. Это настаиваю на меде. Сахара в моей продукции совсем нету, я все делаю на меде. Также там сосновая пыльца у меня с медом законсервирована и сосновые почки. Но для детишек это номер 1 от кашля. Увидели результаты, получали результаты уже взрослые и детки в полном восторге.